Здорово, пацаны! Это обзор на будильник. Будильник хороший, американский. Смотрите, тут у нас много чего есть. Тут можно даже включить так. Тут включается такая штука. Разъем для батарейки стандартный. Вот, стандартная батарейка серии АА. Так, вот у нас микрофон. Это кнопка подсветки. Ритм, хороший будильник. Время сейчас 9 часов 5 минут и 9 секунд. Так, американский. В целом хороший будильник, мне очень нравится. Да, спасибо за просмотр, до свидания.